Мне хотелось бы такие стихи сочинить. Острые, как бритва, тонкие, как клинок. Чтобы их не обойти, не переступить. Если уж вдохнул, то выдохнуть не мог. Чтобы стало ясно, вот она суть, голая и простая, как костлявая смерть. Но пишу о том, что снова не уснуть. И еще о том, что многое не успеть. Каждый, как умеет, коротает свой век. Утешает сердце, усмиряет плоть. А за окнами ложится белый, белый снег. И по снегу белому идет Господь. И когда мне вышел ты на свой порог, уходя отсюда, оставаясь здесь, он идет по снегу неустанный Бог, чтобы ты увидел, что дорога есть.